Российские регионы атакованы, в Туле тревожно, а ДНР осталась без света. Обо всем этом не только расскажу вам подробнее. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости. Российское ПВО сбило 2 беспилотника над Тульской областью. Один из них врезался в жилой дом. Вон над нами прям пролетел, я его заснял. РФ запустила в серийное производство беспилотные вертолеты «Термит», которые несут 3 ракеты с лазерным наведением. В США убит полицейский, который отбывал срок за убийство Джорджа Флойда. То есть, поэтому предполагать, что на Шовина нападение было организовано из-за его действий по отношению к Флойду, я бы не стал, мы не знаем этого, хотя потенциально такое возможно. Добрый вечер, дорогие зрители! Не забывайте лайкать, а также комментировать наши выпуски. Ваши комментарии дают нам мотивацию работать и доносить людям правду. Перейдем к новостям. Тревожная ночь была в российских регионах, которые подверглись атаке беспилотников. 9 дронов были уничтожены над Московской, Тульской, Калужской и Брянской областями, сообщает Минобороны РФ. Также о налете дронов рассказали и власти Смоленской области. В социальных сетях публикуют кадры атаки. Российское ПВО сбило 2 беспилотника над Тульской областью. Один из них потерял управление и врезался в жилой дом. В результате взрыва повреждено остекление 3 квартир. 1 человек получил серьезное ранение. В течение дня также сообщалось о новых хлопках над городом. Телеграм-канал ШОТ публикует видео оцепления еще одной многоэтажки. По данным канала, предварительно в районе ЖК «Южно-Восточный» был сбит еще один беспилотник. По обновленным данным Министерства обороны РФ всего было сбито 20 беспилотников. Часть территории самопровозглашенной ДНР осталась без света после ночного удара по энергосистеме. Об этом заявил глава непризнанного формирования Денис Пушилин. Ночью противник попытался нанести урон энергосистеме региона. К сожалению, из-за массированности ударов не все было сбито. Фиксируются повреждения, вследствие чего часть территории Донецкой Народной Республики была обесточена. По словам Пушилина, проблему пытаются решить аварийные бригады, а в части населенных пунктов электроснабжение восстановлено. Издание «Украина сейчас» также подтверждает проблемы с энергетикой в некоторых районах Донецка и в Мариуполе. ХАМАС освободил 2-ю группу заложников. В Израиль вернулись 17 человек. Среди них была 13-летняя Альма Ор, мать которой была убита, а отец остается в секторе Газа, а самому младшему освобожденному 3 года. Видео воссоединения с близкими бывших заложников публикуют израильские СМИ. Однако важно понимать, что прекращение огня взамен на освобождение заложников временное. Конец войны между Израилем и группировкой ХАМАС еще не близок, сообщает корреспондент СБС с места событий. По словам официальных лиц, Египет и Катар были важными посредниками в установлении истины. Но следует понимать, что это временная пауза в боевых действиях, которая может продлиться чуть более 4 дней. Но на данный момент обе стороны дают четко понять, что это не конец войны. РФ запустила в серийное производство беспилотные вертолеты «Термит», которые несут 3 ракеты с лазерным наведением, сообщают пропагандисты. По их данным, ракеты могут бить на расстояние до 6 километров. Дрон имеет скорость 150 км в час и может пробыть в воздухе до 6 часов. Defense Express сообщает, дрон разрабатывался еще до российского вторжения и, вероятно, находится на высоком уровне готовности. Однако, по словам советника Офиса президента Украины, переживать не стоит. В большом количестве РФ не способна производить вооружение. Что касается военного производства в России, мягко говоря, это не совсем правильная информация, что оно там наращивается стремительными темпами. Даже с точки зрения производства по технологиям, или по лицензиям Ирана, дронов, тех же шахедов, модернизированных шахедов, да, оно не в таком количестве, как сама российская пропаганда об этом постоянно говорит. Дальше. Ракетное производство, да, в какой-то степени они дальше работают, то есть они воспроизводят там в месяц 20-30 ракет класса «Калибр» или «Искандер-М», «Искандер-К», но, в принципе, опять же, это не тот масштаб, о котором говорит Россия. Наоборот, Россия сегодня испытывает такую же ресурсную несостоятельность, которую испытывала в свое время Украина, особенно в середине войны. И таким образом она обращается, например, в Северную Корею для того, чтобы скомпенсировать главный расходный материал. Это снаряд 152-122 и минус 120.
На юге Авдеевки продолжаются бои за промзону, и по данным Deep State, ВС РФ имеют частичный успех. На кадры с коптеров оккупантов попал момент отхода значительного числа украинских бойцов в направлении частного сектора. При этом аналитики подчеркивают, что РФ пока не полностью контролирует промзону, и бои продолжаются. Отмечается, что россияне имеют пятикратное численное преимущество и значительное превосходство в технике. Я пока не вижу возможности российской стороны как-то прям серьезно изменить ситуацию. И то, что они там зашли в эту промку, ну, о чем я и говорил там в одной из сводок, опять же, это скорее больше стало такой серой зоной, на мой взгляд. Тем более, что промка, она не является какой-то там тактической высотой, выгодной какой-то позицией. Это просто еще очередные там несколько сот метров территории, которые давным-давно обе стороны там бомбят, в зависимости от того, кто в данный момент на ней находится. Поэтому я уж точно не засчитывал бы это за какой-то там успех российских сил. Это такое сиюминутное продвижение, которое хоть завтра или даже хоть сегодня оно может обратиться в обратную сторону. Поэтому на плане ничего не изменилось. За прошедшие сутки украинская авиация нанесла 11 ударов по районам расположения личного состава, вооружений и военной техники РФ, сообщает Генштаб ВСУ. За прошедшие сутки авиация сил обороны нанесла 11 ударов по районам сосредоточения личного состава, вооружений и военной техники противника. Подразделения ракетных войск поразили 11 районов сосредоточения личного состава, вооружений и военной техники, 4 артиллерийских средства, пункт управления и боеприпасов противника. В то же время оккупанты нанесли 4 ракетных и 109 авиационных ударов, совершили 59 обстрелов из РСЗО по позициям ВСУ, а также населенным пунктам. В результате действий россиян есть раненые среди гражданских и пострадали частные жилые дома и другая инфраструктура. В США умер полицейский, который отбывал срок за убийство Джорджа Флойда. Накануне Дерека Шовина пырнули ножом в тюрьме, где он должен был провести 22 года. Дерек известен тем, что задержал в 2020 году Флойда и задушил его коленом. Именно этот полицейский стоял больше 10 минут на шее подозреваемого. Пока Флойд задыхался, он повторял фразу «Я не могу дышать». Смерть афроамериканца вызвала масштабные акции БЛМ в США и по всему миру. При этом, что касается Шовина, тут нужно оговориться, что Шовин на самом деле приговорен параллельно сразу по двум делам. И по федеральному делу, и по местному, по делу штата Миннесота. И вот в федеральном деле Шовин признал свою вину и сам специально просил суд отбывать наказание именно в федеральном исправительном учреждении. Вот. Но какую-то специальную охрану никто ему, естественно, предоставлять не будет. Но в то же время мы и не знаем обстоятельств, кто на него напал, почему. Ну, знаем, что это был один из заключенных, да, но мы даже не знаем его расу. То есть, поэтому там предполагать, что на Шовина нападение было там организовано из-за его действий по отношению к Флойду, ну, я бы не стал, мы не знаем этого, хотя потенциально такое возможно. Украинские защитники собирают средства на 10 раций Моторола. Отсутствие связи – это отсутствие возможности предупредить собрата о возможной опасности. Меньшее, что мы с вами можем сделать, это помочь закупить необходимые рации для обеспечения связи. Важна каждая гривна, разом до перемоги. Шановні підписники каналу Нехта, Збройні Сили України звертаються до вас за допомогою. Просимо вас допомогти на збір 10 рацій 4400 Моторола для забезпечення зв'язку з підрозділом. Слава Украине! Живи Беларусь! Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие, жду ваших комментариев и лайков. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы всегда оставаться в информационной повестке, а также подписываться на нас в других социальных сетях – Telegram, Twitter или же TikTok. До встречи в следующих выпусках.